Друзья, всем привет! Вы на канале Катерина Шурма Вязание. И сегодня я хочу предложить вам связать вот такую шапочку. Эта шапочка связана из пряжи Детский каприз. Я вязала спицами номер 4. Вот она плотная, теплая, с такой вот интересной присборенной макушкой. Сегодня мы такую макушечку вместе с вами свяжем. Шапочка вот с фиксированным отворотом. И будем вязать вот именно вот эту шапочку. Она тоже будет с присборенной макушкой, с фиксированным отворотом. Я вам покажу, как он вяжется. И, в общем, свяжем с вами шапочку либо теплую на зиму, либо демисезонную шапочку на весну-осень. То есть вы уже по своим ниточкам сами определитесь, какая шапочка вам нужна. Но будем вязать вот с фиксированным отворотом. Так что доставайте пряжу, доставайте спицы и давайте начнем вязать. Сегодня у меня в планах начать вязать шапочку вот из такой пряжи. Это Lanagata Super Soft. Okay, let's go. В 50 грамм 125 метров. Это итальянская пряжа, и ее подарила мне на 8 марта моя подруга Лариса. У нее канал на ютубе «Повязушки с Ларисой». Ссылку я добавлю в описании к этому видео. То есть переходите к ней. У нее частые закупки пряжи. Причем она покупает их самостоятельно на свои финансы. Никого не рекламирует, просто показывает свои покупочки. Вот она подарила мне два таких моточка. Color 13333. В общем, я думаю, что мне 100 грамм хватит на мою шапочку. И эту шапочку я хочу начать вязать прямо сейчас. Кому будет полезно, вяжите вместе со мной. Не обязательно брать такую же пряжу Lanagata. Можно взять просто любую другую, скажем так, с таким же метражом, чтобы было в 100 грамм 250 метров. И вязать вместе со мной. Я люблю шапочки простые, несложные. И люблю, чтобы их было много. Вот. Так что давайте приступать. И я сейчас вам покажу, какими спицами я буду вязать. Я выбрала спицы номер 4. То есть этой четверочкой я буду вязать, а снимать петли буду со спицы номер 3. Почему разного диаметра спицы? Когда снимаешь со спицы более тонкой, чем той, которой вяжешь, петельки здесь свободно двигаются, и, в общем, никаких затруднений не может быть. Я начну набирать на 2 спицы. Буду делать это обычным классическим способом, как в основном все и делают. Вот так, следите, кто не умеет, сейчас я вас научу. Вот так. Итак, наберу 121 петлю. Дальше я вытаскиваю спицу, которая потоньше. Вот так. И распределяю петли по леске, чтобы не было перекрутов, чтобы вот они смотрели все в одну сторону. Так. Теперь нам нужно замкнуть петли в круг. Сейчас еще раз проверю. Так, 2 хвостика у нас на правой спице. Здесь хвостиков нет. Нужно замкнуть петли в круг. Как это делаю я? Вот эту петлю переснимаю на правую спицу. Здесь подхватываю
вот эту петлю. Получается сейчас вторая с краю. И переснимаю ее вот через эту петлю. Вот так. И возвращаю вот эту петлю на место. И подтягиваю. Все. Здесь у нас все подтянуто. В процессе вязания еще подтянем. Первую петлю переснимаю. Дальше изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. То есть шапочку я буду вязать резинкой 1 на 1. Так как лицевую я провязываю за переднюю стенку, а изнаночную я провязываю бабушкиным способом. Она получается скрещенная. Соответственно, резинка здесь у меня получится скрещенная. Ну, я потом вам покажу. То есть таким способом я буду провязывать до конца ряда. Да и в принципе дальше всю шапку до закрытия макушки я буду вязать таким способом. То есть тут ничего сложного нет. Умеете вязать лицевые, изнаночные, набираете петли, замыкаете петли в круг и вяжете в круговую до той высоты, которая вам нужна. Если будет шапка с отворотом, то достаточно длиннее ее провязываете, больше рядов. Если шапка без отворота, ну то покороче. У меня шапочка будет с отворотом, и я думаю, что она будет с фиксированным отворотом. Это я вам тоже в процессе вязания покажу. А сейчас я вяжу просто лицевые и изнаночные до конца этого ряда, вот до этого хвостика. Я связала отворот, это 15 рядов спицами номер 4. Здесь у меня получилось 6 сантиметров. И сейчас я буду вязать фиксированный отворот. Так, я здесь повесила маркер, чтобы уже не терять, где у меня начало ряда. Так, так как я вяжу резинку, лицевая у меня обычная, а изнаночная бабушкина, то с этой стороны у меня резинка получается вот такая, а с изнанки вот такая скрещенная. И так как мне хочется, чтобы у меня с лицевой стороны на шапочке была вот эта резинка, а не так, что я вот так выверну, да, и у меня здесь получится скрещенная. Поэтому сейчас я выворачиваю свое вязание на изнаночную сторону и продолжаю вязание уже по изнаночной стороне. То есть я дальше буду вязать резинкой, вот она у меня будет вот такого вида, а вовнутрь голове она у меня будет вот такая скрещенная. То есть когда я выверну, у меня вывернется вот эта вот лицевая сторона. Дальше продолжаю вязать, но так как я вяжу спицами разного размера, мне сейчас нужно поменять спицы местами. То есть левая спица у меня должна быть номер 3, а правая должна быть номер 4. Я их просто поменяю. И начинаю вязать фиксированный отворот. Как это делается? Лицевые петли я не провязываю, то есть просто переснимаю на правую спицу нить за работой. То есть просто лицевую петлю мы переснимаем, а изнаночную провязываем. Лицевую сняли, нить за работой, изнаночную провязали. Лицевую сняли, нить за работой, изнаночную провязали. И таким способом мы провяжем весь круговой ряд. Провязала этот круговой ряд, и следующий ряд мы вяжем точно так же. И потом еще один ряд вяжем точно так же. То есть начался следующий ряд. Лицевую опять не провязываем, изнаночную провязываем. Лицевую не провязываем, нить за работой, изнаночную провязываем. Лицевую снимаем, нить за работой, изнаночная. Лицевую сняли,
изнаночная. И так мы провяжем второй ряд и затем еще третий ряд. И фиксированный отворот у нас будет состоять из 3 рядов. Давайте провяжем самостоятельно и дальше покажу, как я буду вязать шапочку дальше. Провязала 3 ряда фиксированного отворота. То есть вот так вот сейчас выглядит с внешней стороны и вот так вот выглядит с внутренней стороны. То есть видите, вот этот вот бороздка, вот эта, она образует отворот. То есть когда мы будем выворачивать нашу шапочку, здесь вот в этом месте будет такая ровная полоска. Но чтобы конкретно было видно, здесь вот будет, да, сгиб такой вот, вот так. Нужно провязать дальше. Сейчас я маркер уже убираю, так как буду вязать просто лицевая и изнаночная уже обычным способом, как я до этого вязала. Ну, сейчас мне удобнее провязать за заднюю стенку, вы вяжите как вам удобнее. То есть дальше мы вяжем лицевую, провязываем, изнаночную тоже провязываем. И так чередуем лицевую и изнаночную. Дальше в следующем ряду у меня опять будет провязывание лицевой за переднюю стенку и изнаночная бабушкиным опять-таки способом. Сейчас буду провязывать этот круговой ряд и дальше буду вязать. И всего вместе с фиксированным отворотом, вот вместе с этим отворотом и дальше прямо мне надо провязать, ну, примерно 25-30 сантиметров. То есть я буду ориентироваться по глубине шапочки. Я буду примерять, и вы тоже сами смотрите, сколько сантиметров вам удобнее. То есть вот от начала до начала убавления макушки. Я провяжу и потом вам скажу, сколько сантиметров. Ну, будем ориентироваться сначала на 25 сантиметров. Вот. Я провязала нужную мне высоту шапочки. Здесь у меня получается 20 сантиметров вот от фиксированного отворота. Вот здесь вот. До места, где я буду уже формировать макушку. А все вместе с фиксированным отворотом у меня 26 сантиметров. Вот. И каким образом буду вывязывать макушку. Маркер на начало ряда. Так, здесь немножко спущу петли. Как я буду провязывать? Вот у нас идут начало ряда. Одну петлю я провязала для того, чтобы вязать по 2 вместе, начиная не с изнаночной петли, а с лицевой. И в общем вяжем так: лицевая, вот эта вот изнаночная и следующая лицевая провязываем за передние стенки одной лицевой. Дальше изнаночная, лицевая, провязываем. Дальше опять идет изнаночная, лицевая, провязываем 2 вместе лицевой. Дальше опять изнаночная, лицевая и следующие 2 петли, изнаночную, лицевую, провязываем вместе одной лицевой. Изнаночная, лицевая. И таким образом провязываем до конца ряда. Следующий ряд провязываем так, как у нас есть петли. Маркер перекидываю. И дальше лицевая, лицевая, изнаночная. 2 лицевые, изнаночная, 2 лицевые, изнаночная. И так провязываем ряд без убавок. Провязала круговой ряд
И следующий ряд у нас опять будут убавки. То есть сейчас будем сокращать вот эти 2 лицевые петли. 2 вместе одной лицевой, изнаночная, 2 вместе одной лицевой, изнаночная, 2 вот эти 2 лицевые петли одной лицевой, изнаночная. И так провязываем до конца этого кругового ряда. Следующий ряд провязываем без убавок. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Вяжем лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. И так провязываем самостоятельно по кругу до маркера. Следующий круговой ряд мы опять сокращаем петли. Лицевую провязываем и следующую изнаночную и лицевую провязываем вместе одной лицевой. И в этом ряду мы будем сокращать все петли. То есть опять изнаночная и лицевая провязываем одной лицевой. Следующую изнаночную и лицевую провязываем одной лицевой. Лицевая, 2 вместе. Следующую изнаночную и лицевую провязываем одной лицевой. И так вяжем до конца ряда, вот до маркера. Дальше я перешла на чулочные спицы, так как мне уже неудобно на леске вязать. И следующий ряд я провяжу без убавок. То есть все петли здесь лицевые. До вот конца этого ряда. Я провязала круговой ряд, и в следующем ряду вот эти как бы 2 петли лицевые, каждые, я буду провязывать одной лицевой. На каждой спице. Одну спицу провязала и еще 2 спицы провяжу. По 2 петли вместе одной лицевой. На спицах осталось по 5 петель. И сейчас это будет последний круговой ряд. Я снова провяжу по 2 петли вместе одной лицевой. Так, здесь одна петля. И здесь по 2 петли вместе одной лицевой. Одна петля. И здесь у меня по 2 петли вместе одной лицевой. И одна лицевая. Все, у нас осталось 9 петель. Ниточку обрезаю. И просто сейчас протяну эту ниточку через петли и стянем макушечку. Вот так протягиваю методом провязывания. И спустила. Провязала. И вот так вытянула. И вытащила спицу. Провязала и вытащила. И точно так же 2 остальные спицы. Провязала, нитку вытащила. И последняя спица провязала,
Нитку вытащила, спицу сняла. Все. Сняла все спицы. Ниточку затягиваю. И сейчас будем прятать ниточки. Есть у меня еще такая же шапочка, только связана она из пряжи детский каприз в 3 нитки. Здесь в 50 грамм, кажется, 150 метров. Ну, тоже вязала спицами номер 4, вот на вот этих. Ну, и она такая более плотная. Но вязала ее точно так же, как и сейчас мы с вами связали. Такая вот макушка. Здесь она такая присборенная на голове получается. Вот две такие шапочки. Это совсем зимняя, а это вот можно носить такой вот то холодной, то теплой весной. В общем, шапочки отправляются сейчас в стирку. Ну а вам, если вам понравился этот мастер-класс, совсем простая моя шапочка, ставьте лайк. Пишите комментарии, вяжете ли вы такие простые шапочки или вы вяжете с модными макушками. В общем, нравится вам фиксированный отворот или вы вяжете шапочки без отворотов. В общем, пишите, давайте общаться. На этом буду заканчивать. Если вы не подписаны на мой канал, подписывайтесь, нажимайте обязательно на колокольчик, чтобы вам приходили оповещения о моих новых видео. И на этом пока-пока. Встретимся в следующем мастер-классе. Всем удачи!